So we are in Exodus chapter 18, Итак, мы с вами в Исходе, 18 глава, which we just finished reading. и мы прочитали уже эту главу. And we'll work our way through this, probably through this whole chapter this week, we hope. Надеюсь, что на этой неделе мы ее изучим. And then next week we'll talk about Israelites gathering at Mount Sinai and the giving of the covenant. И в следующий раз уже приступим к завету, который получил израильский народ у горы Синай. So here we have an interesting scene in this chapter that's going on. Чем у нас начинается 18 глава? Здесь интересная сцена. Moses being reunited with his family, Моисей воссоединяется со своей семьей, coming together once again with his father-in-law, снова встречается со своим тестем. and kind of the organization of the legal system for the Israelites. Это первый эпизод, да. И вторая история внутри этой главы – это вот организация юридической, ну или какой-то организационной системы в Израиле. And so we'll work our way then, I guess, through the chapter together. So again, the chapter begins with the introduction of Jethro, who's Moses' father-in-law. Итак, в начале главы мы встречаем и Иофора, да, или в современном переводе Итра, который является вот тестем Моисея. And it says here that he reminds us again that he's the priest of Midian, he's Moses' father-in-law, and it says that he's already heard of all that God has done for Moses and for Israel, his people, and how the Lord brought them out of Egypt. Вот. Нам напоминают, что он в новом переводе медианский жрец, да, и в синодальном переводе он какой-то медианский священник. Да. Мы узнаем, что он знает уже о том, что Бог совершил для израильского народа и что ему это все нравится. So the Midianites and Jethro and his family probably had some interaction with trading caravans and the Egyptian people kind of in general. То есть, скорее всего, Иофор со своим семейством, он имел какие-то контакты с караванами из Египта, то есть он знал, кто такие египтяне. And so they probably had been gathering news about what was going on in Egypt from various trading caravans or people that were traveling through the area. Наверное, из этих же источников, то есть от караванов или от других странников, он и получил вот эти сведения о том, что происходит с израильским народом. And especially if we remember earlier in the book of Exodus, when Moses was traveling to Egypt and he sent his wife and his kids back to his father-in-law. А в прошлых главах мы с вами получили информацию, что когда Моисей отправился в Египет по делам, он отправил свою жену с детьми к тестю, то есть в ее родительскую семью. I think that was in chapter 4 somewhere. I'm just trying to find the... Где-то это у нас было в 4 главе. Yeah, chapter 4. 4 глава. 24 somewhere in there, if I remember. Где-то 24 стих. That's when he circumcises. Da-da-da-da-da. Ну там не сказано, что он ее отослал. Там сказано, что вот это последнее их упоминание. А про отослал вот уже в этой главе говорится, что которую он тогда отослал. Что все-таки отослал? А? Все-таки отослал. Это какой стих? Перед тем возвращенную, 2 стих. Uh-huh. Oh, that's right. He sent her away. That's right. Нет, он прочитал. So there's some... Ну, Yeah, go ahead. So there's some talk about Moses' relationship to his family and what that looked like. То есть вот здесь вот в начале главы идет разговор о семейных связях Моисея. So sometime after this scene in chapter 4 where God confronts Moses and threatens to kill him for not circumcising, it's sometime between then and them arriving in Egypt, Moses apparently sent his family back or his wife back to his in-laws' То house. есть вот в то время, которое прошло, скажем, после 4 главы, да, в 4 главе мы там помним, они отправлялись с женой, шли, значит, они путешествовали, была конфронтация, столкновение было с Богом,
И пришлось сделать обрезание, да, с тех пор сделала обрезание. Вот после этой как бы сцены, там где-то произошел момент, что семья его уехала жить к отцу своему. And so we don't know if there was some kind of conflict between Moses and his wife, and he actually sent her away, because the words here, they can mean divorce. И мы не знаем, что там случилось в отношениях Моисея с его женой. Были там какие-то напряженные отношения, был там развод, то есть почему он ее отослал. But the word doesn't necessarily mean divorce. It can also just mean, even in a positive way, to send somebody away from yourself. So we don't really know if that happened, but we'd assume not, because of the way they're reunited later on here in the chapter. Вот. Но вот эти слова «отослал к отцу», там, да, «отослал в свою родительскую семью», совершенно не обязательно должны обозначать что-то негативное, и, скорее всего, что у них не было никакого развода и обострения отношений, особенно в связи с тем, что сейчас мы читаем, что они обратно возвращаются к нему. And that would make sense, that they would have been looking for news about Moses and what was going on in Egypt. If his wife and kids were back kind of waiting to find out what happened, they would have been actively asking people what was going on, right, when they met them. И, конечно, достаточно естественно, логично звучит вот эта вот мысль, что тесть его заранее узнавал какие-то новости, да, о своем зяте, о Моисее, именно потому, что они ждали этого воссоединения. And so in this chapter we'll see the family then reuniting, but his father-in-law, who has taken, in verse number, which verse are we on, number 2, taken the father-in-law and has taken his wife and the kids after he sent him home. Now he's going to be returning him. Так, ну вот тут у нас 1 стих, 2 стих, да, мы тут видим, да, что вместе с Итро, короче, пришла его жена Ципора, да, и описываются тут сыновья, кто что значит, да, в общем, короче, вся семья счастливо собралась вместе. And so he brings back his 2 kids with him. We learn their names here, Gershom and Eleazar. Да, мы видим, что означают имена его сыновей, Гершом и Элиезер. With the traditional explanation of their names in verse 4. Вот, как это называется, расшифровка имени, да, и такая традиционная, то есть обычно объяснялось, что значит имена. And so he comes with them to the place they're camped at Sinai. Вот, и Итро приводит их к Моисею как раз к тому месту, где был стан Моисея. And so Sinai must be a place that is either well known, or at least the area is known enough for them to locate the people and have been able to meet at Sinai, right? So they knew where this place was, the Midianites did. Синай это было достаточно известное место для всех народов в то время, да, то есть там можно было спокойно назначать встречу, и израильтяне знали, где это, и мадианитяне знали, где это. And they meet, so Moses and his family meet at this place, the mountain of God, which is Mount Sinai. И вот они около Божьей горы, около горы Синай встречаются. And then Moses gets word that his sends word to Moses, like, your father-in-law is here with your wife and your 2 sons with her, in verse number 6. Вот. И в 6 стихе читаем, да, что Моисею передают: пришел Итро, твой тесть, с твоей женой и сыновьями. And so we see this, the meeting, it's not just a family meeting, but Jethro also recognizes Moses' position by sending ahead to him to kind of tell him that where they're coming, right? It's more of a formal way of them meeting. Вот. И то, что Итро послал кого-то передать, да, то есть возвестить официально о своем приходе, нам говорит о том, что это не просто семейная встреча, а он здесь признает официальный статус своего зятя, поэтому так все официально происходит. And then Moses also recognizes Jethro's position as relative and whatever. In verse number 7, he kind of officially goes out and he meets his father-in-law, he bows down and he kisses him. И Моисей тоже, он следует всем ритуалам и традициям, он тоже признает положение своего тестя, да, вот он выходит, кланяется, целует, вот все как полагается. Right here, it's interesting because I'm not sure what it says in the Russian here, but
he goes out and he basically asks his father-in-law how things are going with him, right? This is the typical way of them treating. He asks, how he's doing, how is your welfare, right? How have things been? It's in verse number, at the end of verse number 7, he asks them of how their welfare before they go into the tent. А почитайте, пожалуйста, в синодальном 7 стих. Моисей вышел навстречу тестю своему и поклонился, и целовал его, и после взаимного приветствия они вошли в шатер. То есть тоже взаимное So the приветствие. приветствие is this idea what instead of just greeting him, he would have actually asked him how things were and how have you been and Ну, то есть в этом слове приветствия там скрыта целая процедура. То есть он осведомился у своего тестя, как он поживает, там все такое, все прочее. То есть он вот соблюдал весь протокол как нужно. So unlike Americans who say how is it going and we don't really mean it, in the Middle East when they say how are you doing, it's more they actually want an answer to the question and it's part of this relational interaction that they have when they greet one another. То есть вот на Востоке, когда люди обмениваются приветствиями, это не так, как на Западе, да, там в Америке, ну или у нас тоже, уже привет, как дела, да, все нормально. И все, обменялись приветствиями и пошли дальше. То есть на Востоке это была целая процедура, это нужно было рассказать, то есть человек на самом деле интересовался, что там произошло, а вторая сторона обязательно рассказывали о том, что произошло. And so then they go after greeting this formal greeting, then Moses takes him into the tent. In the end of verse number 7. And then what he does is he says, Moses told his father-in-law everything the Lord had done to Pharaoh and to Egypt for Israel's sake, all the hardship that had come upon them in the way, and how the Lord had delivered them. Вот. И только после вот того, как выполнили все официальные приветствия, принятые тогда, они вошли в шатер, и там Моисей вот продолжает, он рассказывает своему тестю о том, что Бог сделал для израильского народа, как их защитили на их трудном пути через пустыню, как их Господь спасал. Right, so probably what he does is he gives Jethro all the details of the stories that he's been hearing from the people on the trading routes or whatever. Right? Вот. И, возможно, тут Моисей очень много деталей, очень много подробностей рассказал. То есть, если если тесть его раньше знал каких-то, схематично знал, что произошло, да, основные факты, то сейчас он получил все подробности. So probably what he did was he orally told him all the things we've been reading about in Exodus ever since Moses left his father-in-law's house, right? Да, возможно, Моисей, все, что вот мы с вами читаем, все это он в устной форме рассказал своему тестю. Because really, later on, what Moses does when he writes is he compiles all of the oral histories into Genesis, Exodus, Leviticus, right, Numbers. А потом уже позже Моисей записал все то, что он ранее рассказывал устно, вот, в том числе своему тестю. Interesting, I like to how he puts it here. He says, he doesn't just say that he tells us how the Lord rescued, how the Lord delivered us, right? He gives bad news along with good news. И вот интересно, что когда Моисей рассказывает о том, что для них Господь сделал, да, он говорит не только о том, что нас Бог спас, и все было хорошо, но он также говорит и о трудностях. He says, look at he told them all the hardships that came upon them on the way, right? And then how God delivered them. Вот. И это очень важно. То есть не только рапортовать об успехах, но и вот то, что он говорил, что трудности были, и Бог их вывел из этих трудностей. I think sometimes as Christians we tend to leave out that part of our stories oftentimes, yeah? И иногда мы с вами, да, вот даже в своей христианской жизни, да, мы иногда упускаем вот этот момент рассказа о трудностях. We're so excited about the good news, we forget about all the bad things that happened that brought the good news about sometimes. Да, если у нас что-то хорошо получилось, да, мы говорим только о хорошем, а о плохом не вспоминаем. Even we make that mistake sometimes when we share the gospel, right? We jump right to the good news and we forget that there's no good news without the bad news. Right? И то же самое иногда происходит, когда мы делимся благой вестью, да, то есть мы рассказываем о воскресении, да, забывая о том, что тому предшествовали, в общем, какие-то
страдания. We jump right to saying God saved you, but we don't bother to tell people what he saved them from. Да, то есть мы можем в своем благовестии сразу же перейти к тому, что Бог вас спас, не упоминая о том, от чего, собственно, Бог спас. We skip over the part of our being sinners and how God is going to pour out his wrath on us, right? That we're saved from that. So. И в таком случае мы пропускаем вот эту часть, где нужно говорить о том, что люди грешники, да, что мы грешники, и что Бог, в общем-то, должен был нас наказать. But even in our Christian lives, oftentimes we share the good news about what's God's done for us, but we don't tend to share our difficulties that provided God the opportunity to do good things for us, right? Вот. Ну да, такое случается. И особенно, да, когда мы говорим, что вот сейчас все хорошо, но были такие трудности, из которых нас Бог вывел, и это мы иногда упускаем. So hardship and deliverance, they kind of go together, two sides of the same story, На самом деле right? это как бы две стороны одной медали, трудности и избавление. And I think that part of that would also help Jethro to understand how much God had actually done for Israel, right? Because he understands how difficult it was and how God delivered them. And it says in verse 9, he rejoiced, right? И мне кажется, что вот именно такой подробный рассказ о трудностях, да, позволил Иофору представить себе, насколько на самом деле Бог любит израильский народ. И, как следствие, в начале 9 стиха мы читаем «порадовался». Да, то есть он порадовался за то, что так много добра сотворил Господь. So in verse number 10, Jethro begins to praise Yahweh, the God of the Israelites. И в 10 стихе он начинает благодарить, да, благословлять Бога. Благословен Господь, который спас вас и так далее. And so he says, and because God has done this, in verse number 11, he says, now he knows that God is greater than all gods because of what he did to the Egyptians and how he brought the Israelites out of И bondage. в 11, да, теперь я знаю, что Господь превыше всех богов, как бы они ни превозносились. Right, so Jethro saw how God worked and how God worked against the Egyptians, who were the most powerful people at the time, and how he brought these weak slaves out of bondage. То есть Иофор, он увидел вот эту вот картину, да, как Бог вывел народ, который пребывал в рабстве у египтян, вывел на свободу, и при этом победил самый на тот момент могущественный народ египетский. And as people of that time often did, he understood that a victory of one country over another was, in a way, a victory of their gods over the other country's gods. That's how they viewed И life. как было принято в то время, когда происходили какие-то военные конфликты, и одна страна побеждала другую страну, да, то это автоматически означало, что боги этой страны сильнее бога той страны. And so because of how God worked, now maybe he says at the beginning of verse 11, now I know. Maybe he had some questions in his mind ever since Moses had left, right? Because Moses left and he said, my God's telling me to go back to Israel and see how my people are doing. Вот, и в начале 11 стиха мы читаем, что Иофор говорит, теперь я знаю, что Господь превыше всех богов, да, теперь я знаю. То есть это такая отсылочка к тому моменту, когда вот Моисей уходил, как говорится, по своим делам, да, спасать свой народ, и Иофор на тот момент не знал. So he had questions in his mind about who this God of the Israelites was, and now he has answers. То есть он задавал себе вопросы, кто такой этот Бог израильтян, да, за которым сейчас идет его зять. А сейчас, пожалуйста, вот у него есть ответ. Теперь я знаю. And when he understands who God is, he also understands that he's the true God and he's the one that he needs to be worshiping. И когда он понимает, кто такой этот Бог, да, он понимает, что ему нужно поклоняться именно этому Богу. And so what he understands he needs to do is to worship God and to become a part or at least associated with God's covenant people. То есть этому Богу он теперь хочет принадлежать, этому Богу он хочет поклоняться, ну и каким-то образом хочет стать
частью заветных отношений с этим Богом и с этим народом. And so we see that Jethro, to the best of his understanding, he tries to do both of these things. И далее, с 12 стиха мы видим, что как на тот момент все вот это вот понималось, да, так оно и начало воплощаться, да, то есть он начал предпринимать те действия, которые нужно было сделать, если ты уверовал в Бога и хочешь присоединиться к народу Божьему. And so the Israelites hadn't received God's law yet, and so they did what they knew how to do. What God had revealed to them, that's what they did. Right? They offer a burnt offering, and he sits and he eats with the elders of Israel. Вот. У израильтян уже были данные Богом определенные традиции, ритуалы, да, и вот здесь вот Иофор к ним присоединяется, да, что мы в 12 стихе читаем: принес Богу пиршественные жертвы и жертву всесожжения. И дальше у них идет совместная трапеза. And so Jethro, in a way, he becomes a believer, and he becomes part of this covenant community. То есть мы видим здесь практически его обращение, да, он становится верующим и становится частью народа израильского. And so the next day, in verse number 13, we see another scene where Moses is going back to work for the day. He's sitting in judgment of the people. Ну вот, на следующий день праздник закончился, да, Моисей пошел на работу, разбирая тяжбы между израильтянами, читаем мы в 13 стихе. Jethro is a older man with experience as a high priest and leading people. Вот. А Иофор, он человек уже в возрасте, и человек, который занимал лидерскую позицию у себя в народе. То есть он умел, как лидер, оценить ситуацию, то есть что сейчас происходит. And so as he sits and he sees Moses doing these things, he knows probably from life experience or some way that this just isn't going to work. И когда он видит эту картину, что Моисей сидит, и вокруг него куча народу, ожидающих в свою очередь на рассмотрение их вопросов и дел, Иофор понимает, что тут что-то неправильно происходит. And so he has some questions for Moses. What are you doing for the people? Why do you sit alone so that all the people, and all the people stand around you from morning until evening? Ну, для начала он, конечно, уточняет, что ты сделаешь здесь с этими людьми, почему ты перед ними сидишь, а они все стоят вокруг тебя с утра до вечера. Right? There were a lot of Israelites. То есть там было очень много израильтян вокруг Моисея. Anywhere from 250,000 to 1 million, depending who you ask, right? I mean, there were a lot. Если вообще посчитать, да, помним, да, сколько их тогда было, то есть, смотря как считать, там от 600 тысяч до миллиона с чем-то. Because there weren't just Israelites, there were also the people that came with the Israelites. So there were a lot of people. Израильтяне были и другие народы, которые вместе с ними вышли из Египта. То есть народу было много. And there's one Moses. Вот. И один Моисей для того, чтобы рассудить все их тяжбы. Right? And they're bringing all of their problems to him for decisions. И все они идут к нему со своими проблемами, чтобы он их рассудил. And Moses feels the obligation or he knows he's the one who needs to be answering the questions. He's the one person that between God and them that's kind of the connection. И Моисей чувствует себя обязанным, естественно, до каждого дойти, каждому ответить, потому что у него вот такая обязанность ему дана Богом. Right, so he says in verse 16, as an explanation, they have a dispute, they come to me, and I decide between one person and another, and I make them know the status of God and his laws, the statutes. В 16 стихе мы читаем, что Моисей отвечал своему тестю. Когда нужно решить какое-нибудь дело, они идут ко мне, а я разбираю их тяжбы и учу их законам и правилам Божьим. Right, so another way that this might be translated is the people come to me to inquire of God. Right, so he's kind of acting as an intermediary. Вот. А по-другому вот его ответ можно сформулировать так. Люди приходят ко мне, чтобы узнать волю Божью. And so they're expecting, him to act as an intermediary and for them to get an answer that's a result of God's revelation of his law and his will. То есть он здесь выступает в качестве посредника, и также люди на него смотрят, да, что он им сейчас Божью волю для них озвучит. And Moses feels the responsibility and the obligation to fulfill this role as intermediary between the people
and himself. И Моисей And чувствует God. эту вот обязанность, да, быть проводником Слова Божьего к своему народу. But Moses' father-in-law comes in from the outside. He sees the problem with this in verse number 17. Но Иофор говорит, видит в этом проблему, да, и вот в 17 стихе читаем, он прямо озвучивает, да, неправильно ты делаешь. Where he says, what you're doing isn't good. You and the people you're going to wear yourselves out, right? There's too much work for you to do. It's too much of a burden. You can't do it by yourself. Вот, и сам измучишься, и люди измучатся. Тяжело тебе, ты один не справишься. Right? People aren't receiving the justice that they need to get in a timely fashion. Вот, то есть все эти люди, они не получат того ответа, который хотят, именно потому что по времени здесь совершенно все дезорганизовано. And it's just causing difficulties all around. He sees this from the outside, and from experience, he knows it. Ну вот, и как хороший, как опытный лидер, Иофор понимает, что здесь организация не на уровне. So he says in verse 19, I'm going to give you some advice, and basically he says, I'm going to give you advice, and you need to check with God to make sure what I'm saying is correct. It's kind of what he's getting at. И в 19 стихе мы читаем: «Послушай моего совета, и да пребудет с тобой Бог». А что там на самом деле написано? Ты измучишь и себя, и народ сей, который с тобою, ибо слишком тяжело для тебя Или в 19 это дело. Да, 19. 19 да? Итак, послушай слов моих, я дам тебе совет, и будет Бог с тобою. Ну то есть это так же. Ну вот что здесь, какой смысл, да пребудет с тобой Бог, что пусть твой Бог тебе подтвердит истинность моих слов. And so, because Moses may have been waiting for God to reveal a different way for him to do this, right? And Jethro says, well, I'm telling you this way, check with God to make sure it's right, but I think you should try a different plan, right? Возможно, Моисей сам где-то сомневался и спросил бы у Бога раньше или позже, да, об этом. Но сейчас в такой хороший, удобный случай, да, умный человек говорит: попробуй по-другому и сверься с Божьим планом для тебя. And so he says, you're still going to represent God before the people. You're going to still be their intermediary. You're still going to be bringing them the law, but you need to find some people to help you do that role. Ну и дальше Иофор объясняет, да, то есть ты все равно останешься посредником, ты все равно будешь передавать их дела на рассмотрение Бога, и все равно будешь им разъяснять все законные правила, да, но только сделай это по-другому. And so he tells him he needs to look for men with these certain characteristics. Then he needs to appoint these men to be judges. И в 21 стихе видим, что Иофор говорит, что нужно найти из народа достойных людей, и дальше дает характеристики, да, богобоязненных, правдивых, неподкупных, и нужно их поставить начальниками над определенным количеством людей. And so they were to be trustworthy, and they need to be people who don't take bribes, right? Вот. И очень, конечно, важно, чтобы они, да, боялись Бога, очень важно, чтобы они были честными и неподкупными. And so that people were going to receive what they perceived as a fair trial. That's the reason for that. I mean, it's not in here, but that's why he would have done it, right? То есть люди, чтобы они, такие люди здесь нужны, которые будут работать честно. And so he then says, and then break the people up into groups. It says chiefs of thousands, hundreds, fifties, and tens. This isn't always a literal meaning of words. It sometimes just means to break people up into groups that are organized in some way. Вот. И то, что он как бы тут дает ему, ну, мы читаем это как конкретное указание, да, то есть поставь их начальниками над 1000, там кого над сотней, кого над полусотней, кого над десятком, да, хотя вполне возможно, что здесь имелось в виду, что просто распредели их по каким-то группам и поставь над каждой группой начальника. So there was supposed to be some kind of hierarchical organization that people could use. То есть фактически он ему говорит, что нужно делать какую-то структуру, какую-то иерархию, в которой люди будут понимать, куда идти. And if they didn't agree with the decision, they could go to the higher court and get a different И если они вдруг на своем уровне иерархии не получают правильного ответа или ответа, который их удовлетворяет, они могут пойти выше и так далее. And then Moses himself was to serve as the high judge, so to speak, Моисей right? бы, да, в такой иерархии был бы как верховный судья. Right, so the idea would be Moses would only hear the most important things, and probably when he made a decision, it would be something that would help the
lower courts make their decisions. They could base it on his bigger decision of the important cases that he decided. Вот. И в таком случае, конечно, до Моисея бы доходили только очень важные какие-то дела. Он бы их решал и как бы давал ему прецедент. То есть вот так нужно решать. И тогда все остальные его подчиненные, они бы понимали, как нужно разбирать дела и применяли бы образец от Моисея в своей работе. And so Jethro says, if you do this, your life is going to be a lot easier, right? The work will be spread out. People will get their answers. Right? The people will also be able to go to their place in peace, so they won't be waiting for justice. They'll get a swifter decision. Вот. И в 23 стихе читаем, что вот если ты так сделаешь, да, Бог тебе будет давать указания, и ты сам сможешь выдержать, сразу же преимущество описывается, и люди будут с миром возвращаться к себе. То есть вместо того, чтобы стоять тут мучиться, да, они будут получать ответы на свои вопросы и возвращаться к себе. And so now we see the fulfillment part of this story. A lot of times there's command fulfillment, right? Now we see the fulfillment. Moses listened to the voice of his father-in-law and did all that he said. Вот. И в 24 стихе мы видим, мы видим исполнение. Да? То есть, тут часто получается так, что сначала идет заповедь или пожелание, или повеление, да? А потом исполнение. Вот, пожалуйста, дали ему совет, и в 24-м исполнение. Послушался тестя и сделал, как тот сказал. And so if we keep in mind that Jethro said, ask God if this should work, probably Moses went to God first to see if this was the right thing to do. That's kind of implied, and then he went ahead and did it in verse number 25. Вот. И в это предложение, да, там на заднем плане мы видим, как оно происходило. То есть понятно, что Моисей сначала спросил у Бога, правильная ли эта схема, да, получил одобрение, и потом уже сделал так, как ему порекомендовал тесть. And so after this, everything, they decide the cases, they decide the small cases, hard cases, and it says here they took to Moses like they had planned. And then Moses lets his father-in-law depart. They part ways, and he doesn't really see him again, right? Вот. И подходим мы к окончанию, да, то есть поставил Моисей всех этих начальников, как надо было, над чем надо было. Вот. Разбирались все тяжбы между людьми незначительные, а трудные дела передавали ему. Ну и финалочка, да, Моисей простился с тестем, тот отправился домой в свою землю. После этого больше о нем упоминаний не было. And interesting, Zipporah and his kids we don't really hear much about either in the rest of the Также story, больше right? нету She eventually... упоминаний ни о Сифоре, ни о детях Моисея. Zipporah eventually dies, and he's remarried. Ну, в некотором времени мы знаем исторически, да, что Сифора умерла, и он женился во второй раз. So what do we, I guess, take out of this chapter? What can we learn from it? What do we... Вот честно, с вами прочитали эту главу, да, посмотрели, что мы можем отсюда взять в свою жизнь.